В Shimano классный фрикцион. Гайка стала, мне, кстати, она больше нравится, чем у комплекса моего старого. Там маленькая такая. И здесь очень удобно все регулируется. Плавно тоже, ухватистая. Большие рыбы позволяют нам выкачивать. Как я уже повторял, и щуки на двушку были, и окуни по килограмму. Так что вот Ванфорд 2020 года. Советую попробовать вам Shimano. И хотя бы возьмите такой средний бюджетный. Да, там есть у нас Ultegra, самая начинается, да, там с бесконечником. Это, скажем, начальная серия. То есть там у Ultegra единственное, что нету подшипника вот здесь вот под шпулей. И, по-моему, втулки стоят. Все это легко меняется. Тоже отличная катушка.